я думаю, что с такими командами всегда, когда забиваешь быстрый мяч, потом намного легче играть. Так что я думаю, что сегодня судьбу матча все-таки предрешил быстрый мяч. В первом тайме тебя меньше опекали или ты просто увертывался от этой опеки? Да нет, Черноморец организованная команда и было видно, что они даже после пропущенного мяча сильно не открывались. Просто я считаю, что сегодня, сегодня мы действовали здорово и практически все получалось, поэтому и такой результат. Из тех голов, которые вот Динамо сегодня забивало, вот ты ты как нападающий какой бы отметил бы по по, по по красоте, скажем, по по мастерству исполнения. Ну я считаю, что первый мяч лично мне понравился больше не из-за того, что я там его забил, а из-за из -за того, какую передачу отдал Шепелев сыграл как бы не по годам зрело, а в одно касание увидел такой коридор, отдал идеальную передачу. И с такой передачей, если бы я не забил, то я, я бы не знаю, что я бы сделал. А в моменте с пенальти, собственно, твой комментарий? Ну, я считаю, что чистый, чистый пенальти, так что тут даже нечего разговаривать. Ты пробивал на силу, потому что все-таки голкипер среагировал. Нет, на силу не пробивал, я пробивал в угол, но у меня немножко мяч срезался и не получился толком удар, но вратарь подумал, что я буду бить по центру и не успел среагировать.